Ты что тут делаешь? Давай свали отсюда. Бегом, блядь, я сказал. Чего ты сюда зашел? Тихо, что тихо. Ты чего сюда зашел? Ты чего сюда зашел? Я тебя спрашиваю. Он, я его что сюда звал? Я тебя, я тебя сюда звал, я тебя сюда звал, я тебе говорил уже. Тебя, когда сюда позовут, тогда ты можешь прийти. Вышел, бегом. Вышел со двора, я говорю. Вышел со двора, давай, вали отсюда. Я тебя звал сюда. Ты живешь здесь? Ты здесь живешь, я спрашиваю. Съебался отсюда, бегом. Все, давай, дернул отсюда. Мне надо по... Я говорю, свалил отсюда, Я посмотри, никогда, блядь. Надо Давай вали отсюда нахуй, посмотришь у себя дома, понял, блядь? Ты смотрящий за происходящим, блядь. Ты что, блядь, вообще перепутал берега? К себе домой иди, вот там у себя смотри. Но понял? Вы, я тебе я еще я раз говорю, ты меня понял. Это люк на весь дом. Ты слышишь, я здесь живу. Я тебя да. сюда не звал. Ну, вам Скажите, я вам ты, какая за... разница, парни? Он жизнь. зашел во двор, где живут люди, где я живу конкретно. Понятно. Я тебя звал сюда, ответь им. Это... Меня звал. Кто? Ну, это территория, квартиры. Квартиры. Это территория где живут люди. Никто его сюда я лично не, не звал. Давай, Давай тебе спор. Давай, выходи нахуй отсюда, понял. Я говорю, свалил отсюда, по-людски тебе говорю, уйди. Почему вы меня Ты меня не слышишь, я тебя оболью связь говном. Ты будешь вонять. Еще раз говорю, я имею право людское, ты пришел там, где я живу. Что ты сюда пришел? Ты шо, бля, директор воды? Выйди нахуй отсюда, я тебе еще раз говорю. Я, пацаны, хочу ругать. какого хуя сюда пришел? Какого хуя он пришел там, где я живу? Выйди нахуй отсюда, понял ты, пидорас. Я тебе уже, сука, говорил. И шаг, блядь. Иди вызывай, блядь, кого хочешь. Понял ты, блядь, чучело, блядь. Смотри, блядь, директор, сука, воды пришел. Нападать. Я его в следующий раз, блядь, говном, блядь, оболю. Будет ходить вонять, как пидорас. Мы же на улице. Вышел нахуй отсюда. Пацаны, вы тоже выезжаете, вас сюда никто не вызывал. Да, это здесь двор, люди живут. Вас сюда никто не звал. Это въезд просто. Это не просто въезд. Вот нахуй, блядь, видите, улица вот общая. Вы можете себе выехать вот здесь встать и стойте себе! Это сам. Вам же никто не запрещает Смотри, ты, я тебе в прошлый раз говорил, ты еще сюда пришел? Ты еще сюда пришел? Тебя кто-то сюда звал. Директор, блядь, воды, блядь. Вызови и скажи, что я внутренний, блядь, орк, который, блядь, пришел кошмарить людей, блядь. К себе домой иди, блядь, и там, блядь, отрезай, смотри, блядь. Потому что я тебя в люк засуну рядом с говном, и ты туда залезешь, блядь. Чучел, я не угрожаю, я его ставлю в известность, чтобы он знал, блядь. Это мое право, я за это отвечаю. За свои действия отвечаю я, и он, блядь, отвечает за то, что он, он блядь, не угрожает. Его. А мне не надо угрожать, он пришел, блядь, ко мне во двор, блядь, и ведет себя, блядь, как директор воды, блядь. Какого хуя? Обзывается. Кто ему? Обзывай, скажи, что ты пидорас. Утренний внутренний орг, который ходит, кошмарит, блядь, людей. Дворе, а что вы зашли туда? Да, потому, что, да. Не да. потому что вас конкретно сюда кто-то звал, вот гепард. Вот вы пришли прикрывать да, этого понятно, пидораса. Да. Так а, это под, же внутренний под, орг. Всего, а, да. Потому что, блядь, вы прикрываете внутренних орков, который хоть кошмарит людей. За воду, за свет, за все остальное. Платить кому платить? Конкретно кому? Государство. Кому? Государство. Какому государству? Украины. Конкретно кому я спрашиваю. Ты хоть знаешь, на кого ты работаешь? Не знаешь? Ну так и вы все тогда. -то не работы. надо мне Но прикрываться государством. Водой я водой сам себе пользуюсь. государство, ясно? Водой я пользуюсь совестью, мне этого достаточно. А ваши законы, пусть будут для вас, они внутренние для вас. Ты мне не давала, и ты мне ничего не чистила, и я тебя сюда не звал, понятно тебе? Я тебе в прошлый раз сказал. Что я непонятно сказал? Nee, слушай, слушай, пухлый, тебя кто-то сюда звал? Вот Шестая. тебя Кто? Шестая квартира. Написали Где? заявление. Кто? Проверить мне нужно другие кто? квартиры. Шестая квартира. Где хозяин шестой квартиры? Шестой. Я уже был в шестой. Где? А что ты, блядь, лазишь Мне надо проверить люк. Иди Я к план... себе домой, проверь люк. Ты этот люк делал? Чё ты туда зашел Но вообще? Этот люк делал ЖКС. Какой, нахуй, ЖКС, блядь? Где ЖКС был, блядь, 30 лет назад? Что ты смотришь на меня? Потому что тебе сказать нечего. Ну, Мы к вам в квартиру. А да не это надо. Ни во двор, ни в квартиру. Тебя не это звали. Не наша ты слышишь, что, что такое понятие, когда тебя зовут, обращают. Это одно. Ну, ну когда тебе борза не тебе не, не, не Так я не к вам пришел. А к а кому ты пришел? Я пришел во двор. Какой двор? Кто тебя со двора звал? Покажи мне человека, который тебя позвал со двора. Вот, к примеру, живет а, он, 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 кто из них тебя позвал? Человек. Я работаю в водоканале. Да какая мне разница, где ты работаешь? Дел, я пропуск. работаю киллером. Ну хорошо. Что хорошего? Вы выполните свою работу. Да, если тебя заказал. закажут, приду тебя ну, ебну. Вот. И так же самое и я это... делаю свою Подожди, а это нормально? Ну так вы же сделаете свою работу. А, потому я что я дело. живу по совести, понятно а тебе? А я блядь? делаю не по совести? Потому что тебя сюда никто не звал. что ты сюда пришел? Я, я тебе в прошлый раз сказал, заказал. не ходи сюда. Но мне сказал. Да какая разница, в квартиру, может, не правда, в квартиру. Ты что не слышишь или ты тугой? У вас есть. Послушай, ты конь, квартире. ты за тарелку супа, блядь, да. свою совесть продал. Я да, ничего не буду Да, продал, ты да. за тарелку супа продал свою совесть, потому что Вы ты говоришь. Долги какие долги? Тебе какая разница, кто чем пользуется? Тебе, а, тебе это хорошо, конкретно да? какая это разница, да? кто чем пользуется? Тебя это интересует. Каким боком? Иди вот в организацию, в организацию иди. И скажи им, что я сказал, что пошли они нахуй вместе с вами, блядь. Так им не пере... Вот приди скажи, что вот люди сказали, идите вы нахуй. Что нам делать? Вот иди скажи, что ты, блядь, приходишь к людям по домам? А, да? А ты знаешь, а что такое люди? совесть кто вообще? Сказали, совесть думать, это когда я, пользуюсь я отвечаю за себя. Я за всех не отвечаю. Ну, все я за себя сказали, отвечаю. За всех уже. А я что, не видно, что человек стоит? Ну, человек сказал, а не ну. люди. А люди хотят Ты говоришь домом. за людей во множественном числе. Нет, а я говорю, дома, вот. я не плачу и платить не собираюсь. Отвечаю за себя и за свои действия. Да вы что у тебя за... ничего вы не хочу понимать. Это не ко мне. России, это к ним. Это их желание платить. Пусть они платят. Я их об этом не просил. И тебя я тоже не просил сюда приходить. К а к кому Мои. ты пришел? К другим Каким другим? Ну покажи мне хоть одного к жильца. Вы понимаете, что где-то есть утечка воды. А ты понимаешь, что утечка воды тебя лично не касается? Касается моего руководства. Вот иди к руководству и скажи: утечка воды идите и ищите. Пока я отключат. В чем проблема? Они ну, что кто-то не, не даете, дает. Вы найти утечку? Получается... Какую утечку? Что они трусят? Но Какую утечку? Один расход, а где она? Же я, я уже миллион, миллион раз, раз сказал, меня. не плачу и не платил, я и платить не собираюсь. Раз. раз. Во-вторых, воду отрезали, еще два года, блять, назад. Ты что вообще сюда ходишь? Ты даже не знаешь, что вода отключена. Ты... Ну, и как мы что, можем ну, проверить? баранки отключена гну, а что ты нет? должен проверять ее? Вот есть и акт, который... Вот идите а, со счетчиками разговаривайте. К счетчику вопросы задавайте. Да, почему? Там По там нет, я говорю, к счетчику задавайте нет, вопросы. Да? Внутри почему забавки? мы не имеем да? права проверить? Потому что я тебя это не просил делать, ясно? Я к тебе не обращался. А что ты думаешь, что ты будешь делать то, что ты захочешь или что? Я шо? не делаю то, что я... я делаю... Тебе кто обратился? Я задачу, мне поставила рука. Вот, Потому что твое руководство хуй сюда придет. Ну, чего, два года а того, назад, кто, кто пришел? Кто я третий? включил ее и пользуюсь дальше, что? Ну, Где два твой... Назад, я еще раз тебе говорю, ты шо? меня не слышишь, вода отключена. отключенная. Какая утечка? Ну, по базе, по водомеру. Какая база? Какая база? Вот объясни, по какая водомеру. может быть база? По водомеру идет ну. один количество кубов. А и а по ручку, которые стоят в квартире, не баланс. И Дальше вот, что? Течка воды, больше расход воды. Так иди вы вот начальству и задавай вопросы. Что ты пришел во двор и лазишь, который тебя никто не звал? Ну, а Мне начальство поставило задачу. А пусть Определяем, ищет как хочет. Ну как ее найти? Это их не проблема. Ему же задачу поставили. Прикольно, ну, а Прикольно берете, отбиваю, конечно. а силу. я тебе в следующий раз налью на голову гамнабли. И тебя не спасут никто, ни полицай, ни охрана. Ну, молодой человек, это не решение проблемы. Это решение проблемы, потому что тебя никто не звал. Горославие Ясно, горославие... блядь? Айди... Потому что Айди иди нахуй отсюда. Тебя Я тебя нет, не звал сюда. Я тебя не звал. Ты что, не слышишь? Так я не к вам ты можешь пришел. с людьми, а кому ты пришел? Кваца, квартира, ты тут живи... выходит... ты живешь? Ты здесь живешь, я спрашиваю. Я живу по своему адресу. Вот где ты провели? пиздуй по своему адресу и копайся у себя в люке, это понял? Участок, Свою... я Хуясток живу. твой, твой участок, это твоя совесть, блядь. Вот в ней ковыряйся, блядь. Нехуй лазить, блядь, там, где тебя не звали. Тебе понятно? Тебе домой никто не приходил, блядь. При я том, я что, говорю, за люк Притом, что к тебе другим. домой никто не приходил. Это ясно тебе? Я пришел. Это общий, это общий домой территория. Сказал? Это не лично ваша Кто собственно? тебе сказал, Но, что это личная территория? Какие документы? Что? Но, что у вас Моя совесть, совесть, это собственно... все мои документы. Других Но нету. Это не... Что нету? Предмет разговора. Что, так а что ты это... сюда тогда пришел вообще? Потому Потому же. Это общий люк, это я не говорю, наш. не заходи. Какой ой? это кто? Ты придумал? Нет, это что ваши трубы? Ты ваши придумал. Трубы. Это собственность Ты. водоканала. какого водоканала, блядь? Документы у него есть и вот вот водок... где? Есть проекты. Да. Ты говоришь собственность. Покажи документы на собственность. Кто Ты проводил эту воду? Люди. Какие люди? Люди, Водоканал которые проводили. жили, блядь, здесь вода. на протяжении 30-40 лет. Они и проводили, блядь. Ну чего вы так говорите? Приводил, проводил еще был Ты что, не коллег. слышишь? Да а кто проводил? Все люди проводили, газ проводили, люди, Правильно. трубы, люди складывали деньги, собирали вот так по улицам, если ты не знаешь. Собирали. Вот он живет здесь, я там, он там. Платили бабки, покупали трубы, все остальное и ложили. Какое отношение имеешь ты конкретно? Твой, блядь, водоканал. Какой? Они шомбы, здесь что-то делали. Если у вас какой-то там прорыв или что-то, кто вам будет ремонтировать. А тебе какая работа водоканале? Так иди работай в водоканале. Водоканал. Так я иди представляй вам... его там, где тебе дают представить. Так это не ваш личный люк. Там несколько квартир, не только... Ты что, не слышишь? Я здесь живу, этого это достаточно. Понятно. Я к тебе приду домой во двор, где ты живешь, и буду говорить, что я представляю хуй знает кого. Частный, да. А тут... Я а я какая разница? Частный или не частный? Я ну разница какая? Не еще Итак, не хватало, чтобы ты зашел в квартиру. Достаточно того, что ты во двор зашел. Но это не ваш личный двор. И еще раз говорю, я к тебе домой приходят? Ко мне приходят. Приходят? Те да. Воду отключают, свет? Но если не плачу, отключают. А, так если ты не платишь, так ты плати. Но это твое не личное я, дело. Я, я, не, я не, не собираюсь оплатить. И что ты меня заставишь? Что ты можешь мне сделать? Потому что я вы могли, люблю. вы уже сделали, отключили воду. Дальше что? Свет, блядь. Я включи. Вы Еще раз объясняю. Что сказали, что вы все равно ее включили. Да, я ее включил и, и пользуюсь, польз... и буду пользоваться. Понятно тебе? Вас, Это ты слышишь, армейскую а хуйню свою будешь там рассказывать. Люди страдают. Это вы, блядь, оккупанты, внутренние орки, манипулируете. Вы еще раз объясняю, было. вы манипулируете. Люди, Нет. соседи, каждый отвечает за себя лично. Хорошо, почему вы меня облили водой? Потому что я тебя в следующий раз говном оболью, почему? блядь. Что Потому я что я плохого? не успел набрать говна в лючи. Что я вам лично сделал плохого? Чего ты сюда пришел? Я пришел, делаю свою работу. Такую работу. А я свою делаю, отгоняю внутренних орков нахуй своего двора. Какие еще вопросы? К вам нет вопросов. Ну и все, а что ты у меня спрашиваешь, что я делаю? Я Слышь, ты вас... пришел где я живу, и говоришь мне, что ты делаешь? Я в вашей квартире... Еще не раз говорю, купил, я, я проверял, налью я тебе, убил. блядь, на голову говна, будешь ходить вонять, ну, блядь. Так что ты будешь смотреть? Куда ты будешь смотреть? Как вы меня обольете? Ну, да... Не, не кусается? но ну, когда не треба ты не кусается. Что случилось? У меня ничего. особисто. А хто викликав, хай розказує що. він. А мені що розказувати? хто викликав, він? Ну, він викликав. ну хай він да, розказує, а Пожалуйста. я не бажаю нічого вам казати. Я з ним поговорив, хай он до собі йде, куди йому треба. Викликав поліцію, йди розмовляй, розказуй їм, що ти хотів. Давай, давай, за двір, хлопці, там йдіть розмовляйте, тут не треба. Як звати вас? Слава. Я не викликав, мені воно не треба, хлопці. Мені це не цікаво. Виходьте на двір отуди. От виходь на двір, кажу, гімном іншим разом у ти що не чув. Давай, виходь з ти визов людей. Чеши туди за двір. Кажу, виходь на двір і розмовляй, розказуй хлопцям. Я кажу, виходь туди і розказуй людям, що ти хотів. Все? Скажите, пожалуйста, как нам проверить? Не я, ты и... не можешь проверить. Я тебя сюда не выкликал До свидания. Ваша... Я кажу, я тебя не звал. Ты что, не чуешь, что? Ты вызвал людей. Иди, поясни, что ты их вызвал. Люди знают, что их... Ну так все, иди рассказывай, что ты сюда пришел с ними и хочешь от меня что-то. У меня что, с тобой какие-то дела есть? Нет, нет, Я тебя звал сюда? Я Мне тебя... Нужно я тебя вызывал сюда? Нет. Я к тебе обращался а зачем то ты вот вызвал людей. Иди теперь объясняй, что ты их вызвал. Потому что вы меня облили водой. Дальше что? Иди, пиши. Иди, я, я не говорю не еще ты раз. Иди, ты тебя сюда кто-то звал? Но это не ваше. Тебя сюда кто-то на... звал? Да. Кто? Меня направил сюда руководство. Вот иди к руководству и скажи, что сюда во двор тебя никто не пускает. Ну я сказал, меня. Все. Второй. Дальше. В чем дело? Ну, конфликт надо как-то это решить. Какой конфликт? У меня конфликтов нет, это у тебя конфликт с твоим руководством. Иди вот и решай конфликт с твоим руководством. Или тебе надо третья сторона? Тебя на, тебе надо третья сторона? Какая третья сторона? Конфликт какой? Почему вы пользуетесь водой? А тебе это не должно интересовать, почему я пользуюсь водой. Я забыл тебе рассказать, почему я пользуюсь водой. Ты что, на приколе или что? рассказать тебе, почему я пользуюсь водой. Потому что я человек, поэтому я пользуюсь водой. Что тут непонятного? Я не знаю, хлопці, питайте в нього, я вас не викликав. Хай вам пояснює, розказує. Я нічого вам пояснювати не збираюсь, бо я вас не викликав нікуди. Люди іде нас викликали, от, от я хочу по даній ситуації розібратися. От, от хай розказую, я хай хочу хай розказую, хай я розказую. Я, з... я не маю бажання з вами говорити. А, а, а я не маю. Я ну, маю. ну так маєш собі, що. Я звертався до тебе чи що? Круг на полдома, я рассказывала. Вот чем отключили ну, Да а ну, какая это, разница, когда? Да. А у него вода идет, люди той водой пользуются через него. Вон второй этаж. Люди с Николаевской области, он у них сейчас беда какая. Которые приездили тут, я уже десятый раз рассказываю. Люди остались здесь дома. Если вы отключите сейчас ему воду, вон люди останутся воды. Это, тут разве... это все, что тут совместно идет? Тут все сразу. Ну, что Шо, это... пол дома. Без... Давай выходи, пол дома. Я тебе сюда не звал. Выходи, давай. Я тебе уже говорила, ты меня не слышишь. Ты пока не приехала полиция, говорил одно. Приехали, начинаешь говорить другое. Делай то, что говори, то, что есть. Правду говори, и все. Ну. Да какой это... представился, за что? Я выхожу во двор, он в люте лазит. Где он представился? Ведет себя как внутренний орг, блядь. <пирает> да они воду отрезали еще два года назад. Я уже этому тюленю объяснял, блядь. Он свое гнет, бы ему платят зарплату, блядь. Как будто он не слышит, что я ему говорил. Иди к начальству своему, предъявляй ему претензии, блядь.